Но сейчас подготовка уже в завершающей стадии, поэтому нужно максимально уже сконцентрироваться уже. Осталось несколько дней до первой игры. Не, ну у них хорошая организация игры, все футболисты высокого уровня играют в хороших чемпионатах, в хороших командах. У нас тоже хорошая команда, поэтому мы должны показать своей игрой со сборной Германии и хорошую игру.

ну как, нормально, что шли к этому первенству два года, да, закончили последнюю игру, на следующий день сразу собрали, сразу два сбора провели таких хороших, сейчас третий завершающий, ну ничего, нормально, это наша профессия, мы должны работать и готовиться, и показать хороший результат. Ну, конечно, мы тоже присматриваемся всем соперникам. Но первые, самая первая игра, которая ближайшая, самая важная. Поэтому сначала готовимся к сборной Германии. Вчера первая тренировка была сорвана из-за большого ливня. И, ну, ливень не, еще ни при чем. Гроза была большая. Запретили нам тренироваться при грозе. Поэтому решили поехать в гостиницу, сделать там индивидуальную тренировку, восстановление.